Над седой равниной моря ветер тучи собирает. Между тучами и морем гордо реет буревестник. Черной молнии подобный, то крылом волны касаясь, то стрелой звая к тучам. Он кричит, и тучи слышит радость в смелом крике птицы. В этом крике жажда, жажда бури. Глупый пингвин робко прячет тело жирное в утесах. Только гордый буревестник реет смело и свободно над седым от пены морем. Это стихи Максима Горького, певца революции, как раньше говорили. Я никогда не был поклонником этого поэта, тем более никогда не поддерживал, не понимал ту идеологию, которую он воспевает, находясь за границей. Но что-то подобное, как в его стихах, происходит у нас в стране. У нас тоже веет, если не буря, то ветер, ветер перемен. Издаются указы, выступает президент, ставит установки, задает вектор развития, направления и так далее. Но почему-то внизу мы, подобно пингвинам, притихли. Почему-то вот эта активность не проявляется. Не проявляется именно активность в претворении в жизнь этих указов, реформ. Почему-то вокруг нас все очень медленно, если вообще меняется, очень медленно меняется. Почему у нас многие вещи, которые должны были бы вроде само собой притвориться в жизнь, не притворяются, не получается. Почему-то многое остается в указе. Если понаблюдать за нашей политической жизнью, политической жизни нашего государства, то получается, что перемен очень много. Если слушаешь телевидение, читаешь указы, очень много должно у нас происходить и меняться. Но почему-то вокруг нас в повседневной жизни меняется мало чего. Почему? Мне кажется, это в нас. Как раз таки, если президент, подобно буревестнику, радуется тому, что выпала ему возможность реформировать страну, поменять нашу жизнь, вывести нас из того спящего состояния, в котором мы пребывали, или, может, еще пребываем, пробудить в нас активность, то мы, как вот эти пингвины из стихов Максима Горького, мы втянули головы. Почему у нас до сих пор, вот так идешь, в повседневной жизни не ощущаются вот эти преобразования? Почему до сих пор, вот, например, не идет борьба с коррупцией? Почему это не ощущаем в повседневной нашей жизни? Почему главный метод, главное оружие борьбы с коррупцией, открытость, у нас не претворяется? Почему, когда мы идем в судебное заседание, нам запрещают осуществлять аудиозапись судебного заседания? Хотя по закону при открытом судебном заседании мы имеем право проводить аудиозапись. Но только по разрешению председательствующего. В строгом, вот когда нам, вот, например, нам адвокатам, когда разрешили
проносить в здание судов наши гаджеты, компьютеры и другие средства коммуникации. В указе указали специально только в строгом соответствии со статьей 19, которая, эта статья, противоречит как Конституции, которая провозгласила открытость судебного разбирательства в нашей стране, так и тем указам, которые были в недавнем прошлом изданы нашим президентом. Судьи не хотят открытости. Чиновники, сотрудники правоохранительных органов, их руководители не хотят открытости. Когда идешь, например, в следственный орган, ну, в прокуратуру, в СГБ или в орган внутренних дел, у тебя отбирают телефон. У адвоката отбирают телефон. Подвергают тебя досмотру, фактически обыску. Почему? Понятное дело, в каждом ведомстве есть свои секреты. Любое расследуемое уголовное дело может содержать, во всяком случае, следственную тайну. Это понятно. Но если вы боитесь этого, сделайте отдельное помещение, где вы будете принимать граждан, допрашивать, например, свидетелей. Почему свидетель, который вызван вами, который явился, который, по сути, оказывает содействие установлению истины, правосудию, должен подвергаться вот таким унизительным процедурам, как досмотр, отбирание телефона и так далее? Почему до сих пор никто не оспорил статью 19 УПК, про которую я только что говорил? Вот такое ощущение, что многие, которые привыкли к тому образу жизни, ждут, что это все пройдет. Ветер утихнет. Те актуальные вопросы, которые сейчас подняты президентом, они потеряют свою актуальность. Те начинания, которые сегодня направлены против искоренения коррупции, они завершатся и не начавшись, извиняюсь за тавтологию. Почему так у нас происходит? Потому что мы пассивные. Сейчас мы живем в такое время, на таком этапе развития нашего государства, государственности, что лидер, руководитель государства несет большую ответственность и большую тягу за проведение этих реформ. От него многое зависит. Но зависит в конечном итоге претворение в жизнь этих новшеств, этих улучшений от нас самих зависит. Как говорится, дьявол кроется в деталях, когда эти указы уже находят свое действие внизу, в нас, среди нас, нами. Как раз таки здесь и заключается подвох. Как раз таки здесь мы не меняемся. Я вот, как адвокат, когда бываю в судах, мне очень возмущает вот такая обстановка в суде. В суде только участники конкретного процесса. Нету каких-либо общественных активистов, просто граждан, которые интересуются. Ведь вопросы правосудия могут коснуться любого. Правосудие — это такая система, которая, если даже тебя не касается, этой системы действия, ее эффективность, пусть даже пассивно, охраняет твои интересы. Почему, когда
некоторые граждане, просто знакомые, допустим, участников процесса, приходят и говорят, мы хотим просто поучаствовать. Если вы не свидетель и не участник процесса, вы не допускаетесь. Вот так им запрещают. Почему? Почему мы боимся открытости? Опять еще раз к этому вопросу. Просто я вот, почему я вот такое обращение пишу, я еще не знаю, это буду размещать или нет, это я прежде всего для себя пишу, может быть, потом когда-нибудь мои внуки посмотрят, послушают, или сам послушаю, чтобы вспомнить, что я тогда, допустим, чувствовал. Правда, старость уже не за горами, так что я думаю, оценку придется очень быстро дать, что у нас сегодня происходит и к чему мы добились. И поэтому я говорю, вот возмущаюсь я той обстановкой, которая царит у нас в судах. Почему людям запрещают участвовать в заседании? Почему им запрещают записывать? Ведь можно слушать, а записывать нельзя. А почему? Вот такие вот вопросы. И боюсь я боюсь одного, что ни говори, многое зависит от нашего президента. Я боюсь одного, что в какой-то момент президент может разочароваться. Вот, например, у нас были велодорожки. Я как активный сторонник активного образа жизни в основном пользуюсь велосипедом при передвижении по городу. И только для меня использование автомобиля это исключение. Только в некоторых таких исключительных случаях я прибегаю к помощи автомобиля. Вначале я радовался, что у нас появились велодорожки. Ну как они появились? Их начертили. Вот на улице Шот-Руставели. Потом потихоньку туда стали ставить машины, парковаться. И гаишники тоже с этим свыклись и перестали реагировать на это. Даже не освистывают таких нарушителей. И в конечном итоге, сейчас я смотрю, этой велодорожки почти не видно стало. Она исчезла. Точно так же могут исчезнуть из нашей жизни те начинания, которые появились в форме указов, выступлений президента, тоже могут исчезнуть из нашей жизни. Вот чего я боюсь. И мы с этим свыкнемся. И мы останемся обратно у разбитого корыта. Вот чего я сегодня боюсь, вот за что я волнуюсь. Вот такие у меня на сегодняшний день переживания. Всем приятных выходных.